राधा माधव जय कुंज बिहारी जय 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 गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय जसोदा नंदन ब्रज जगरंजन जसोदा जीवन ब्रज जगरंजन Hari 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 Hari
Прежде всего я предлагаю свои нижайшие поклоны моему дикшу духовному учителю Нитила Правиштам Вишнупада, что Тарашада Шишама Шила Бхакти Шируб Сиденти Гасай Махараджу, а также моему шикшу духовному учителю Нитила Правиштам Вишнупада, что Тарашада Шишама Шила
Шрила Бхакти Веданти Нарайна Госвами Махараджа, всем вайшнавам и вайшнавиям. Today today is a very very auspicious day today. Today is the So today is the how is the established this Gaudiya Vedanta Samiti. Today is the his appearance day of this our Param Gurudev. And today also try listening some little bit our Pashtanga Gurudev also. Сегодня очень-очень благоприятный день. Сегодня день явления Божественной Личности, Основоположника и Ачарьи Шри Гауди Веданты Самити, общества, учрежденного в прошлом веке, которое занимается проповедью ведической культуры. Мы сегодня будем прославлять Его и также Иль Гурудева Шишимага Веданты Радхи Махараджа. When some Vaishnava appeared this material world, so Srinartam Das Thakur is telling Thakura Vaishnava Pada Avanira Susampada. That is the wealth of this material world. Telling this Thakura Vaishnava, the lotus feet of Vaishnavas. When some Vaishnavas they appeared, then this world became so happy. So world became so happy, this world. You know why? Telling when some Vaishnavas come in this material world, so Narsingh Bhagavan is telling Vilkulam Pavitram, who is dynasty this Vaishnavas take birth, telling that 21 generations have become liberated. And Janani Kitartha, who is father, mother, they are gave birth, whose life became successful. And the forefather already went, you know, they are starting to dance. And the earth also becomes so happy. Oh, some Vaishnava there appeared to my planet so auspicious. Это необычайно благоприятное время, время явления таких святых, как Парам Гурудев. Панашила Нарута Мадас Такур поет свои песни. Такура Вайшнава Пада и Чаня и Сам. Аванирасу Сампада. Аванирасу Сампада. Они говорят, что является богатством этой земли, настоящим богатством этой земли. Настоящим богатством этой земли является Вайшнав на этой планете. Такая святая личность. Когда приходит в этот мир такая личность, он даже просто с первым своим актом, явлением сразу освобождает 21 поколение людей, в которых он родился. Кулам по ветрам, говорится. 21 поколение сразу получает освобождение в той семье, в которой он рождается. И далее все последующие действия такой личности освобождают весь мир. Предки начинают радоваться, когда в чьем роду появляется такая личность. Yeah, so scripture telling when some Vaishnavas they are dancing by overblown display of prem and they are handling like this, you know. Then they take this heaven planet become auspicious, this inauspicious move. And when this prem, this side glance, their side glance not ordinary, complete full of this Krishna prema. So when this side glance looking everywhere, all kind of inauspicious move. And when they are dancing, you know, by Krishna prayer, when this lotus fish touch this earth planet has become so happy. Oh, some Vaishnavas lotus fish touched to me. So scripture telling so much glory to this Vaishnavas. Когда Вайшнавы поют и прославляют Господа, они поднимают руки к небу и в направлении того, куда они поднимают свои руки, освобождаются высшие планетные системы. Полубоги получают освобождение. Когда вайшнавы танцуют и своими стопами касаются земли, то земля начинает радоваться, и тогда она дарует сокровища своей земли людям. Это больше всего удовлетворяет эту землю. So today is the The appearance day of Srila Bhakti Pragyan, Srila Keshava Goswami Maharaj. So when some Vaishnavas come to this world, why they are coming to this material world? They are telling, Uddhava himself telling, Oh Krishna,
Krishna telling Uddhav, oh Uddhav, when I want to give some mercies to some body, then I am himself not coming. I am kept this form of this Vaishnavas, form through this Vaishnavas. So when some Vaishnavas coming, you know why this Vaishnavas coming, this material world? So Vishwanatha Chakravarti Thakur telling, Sansara Gava Trainaya Karuna Dharna Dharna Dham Prakta Sakalaya Gunarna Vasa Bande Gurasi Chayana Vida. So Vishwanatha Chakravarti telling, now you are hearing this, looking this movie, you know, this material world, when coming somebody, there are seven kind of suffering, janma, mritu, jara, pyadi, adhyatmik, adhidaitmik, adhibhavati. This material world is the dukhalayam, asaswatam. Everybody suffering this material world. So some Vaishnavas coming where? Some Vaishnava coming where? Why they are coming? They are coming the spiritual world, you know. Krishna himself, this Krishna's mercy, he takes the form of one Vaishnavas coming this material world. Why? They are there to message to this Goloka Vrindavan. Oh, what are you doing here? This is not your own house. Your own house is the Goloka Vrindavan. You refuse to come to here. So they are give this message. So they are coming this material world, take to us to Goloka Vrindavan. So is the telling all the scripture. This is the very, very auspicious when some Vaishnavas coming this material world. Мы сейчас смотрели фильм и видели о том, как все страдают в этом мире. Все страдают от семи видов самсара дава, нава, лида, лока. В этой песне поется о том, что материальная жизнь подобна лесному пожару. Почему же она подобна лесному пожару? Потому что нам приходится быть как этот эмбрион, находиться в этом, потом мы болеем, стареем, умираем. Кроме этого существует еще адьятмика, это страдание умом, страдание тела, это адхибаутика, это страдание от других живых существ этого мира и страдание от стихийных бедствий или полубогов, адхидаевика. Таким образом существует семь видов страданий. Но вайшнавы приходят сюда и даруют освобождение этому миру от этих семи видов страданий. Krishna is telling Uddhav, when I do mercy to some jiva, when I take the form of Vaishnavas coming this world. So when some Vaishnava you meet, you thinking, I am direct meet with the Lord. Krishna говорит в Бхагаватам, в 11 песне Удави, когда я хочу пролить свою милость в материальный мир, я прихожу туда в облике Вайшнава и освобождаю этот мир. I'm coming in the form of Vaishnava and deliver this world. Yeah. So all scripture, you know, all scripture, they are telling when you are meet some Vaishnavas, what are you think? Yeah. You are thinking if they are pure Vaishnava, they are coming proper, they are line up with the Suddha Vaishnava Sampradaya. If you meet some Vaishnavas, then what are you thinking? You are thinking, my all kind of suffering now finishing. Lord is the telling, when I am, you know, when meet with some Vaishnavas thinking, all kind of suffering now finishing. Now coming such a time, can go to Goloka Vrindavan, return to one house. Когда мы встречаем Вайшнава, о чем же это сигнал? Это сигнал о том, что скоро все мои страдания закончатся. Когда мы видим Вайшнава, который приходит из авторитетной линии, Вайшнав, который все, настоящий Вайшнав, который совершает баджан, то это говорит о том, что скоро, наконец-то, наступает то время, что все мои семь видов страданий в этом мире заканчивается, иначе бы Кришна не послал бы мне этого Вайшнава. So, Bhagavan Kapiladev, he told this mother, O mother, this mind is the main thing.
this mind, when you can get to Krishna, when free of this material existence. This mind, when use this material world, then give you, you know, binding this material world. Then Mother Devoti asking, oh Lord, you are telling this mind, you can give the, you know, use the Krishna, but this mind is so restless, so nonsense this mind. Always you want to go bad way, not go in good way. Why can this mind fix Krishna? Then Lord Himself telling, equally only one way this mind makes the okay. So what is the way? Telling Satang Prasangat Mama Virjasam Vidau Bhavanti Hritkarna Rasayana Katha Tajosana Asu Apabarga Vartmani Sraddha Rati Bhakti Anukramisati. Then Lord is telling, what is the glory of Vaishnava, associates of Vaishnavas? So telling this slow. Поближе. Kapildev telling all scriptures, they are telling associates of Vaishnava, Bhagavan, Kapildev telling to Mata. Ведическое знание в начале, в середине и конце учит одному и тому же. Это мы можем видеть на беседе между Капиладевы и его матерью Девахути. И Капиладев говорит: «Дорогая моя мать, ты можешь освободиться от своих страданий благодаря своему уму. И ты можешь обрести новые страдания благодаря своему уму. Благодаря тому же самому уму ты можешь либо сделать себе проблему, либо освободиться от своих страданий. Он может либо причиной твоего порабощения в этом мире, либо причиной твоего освобождения. Но как же, спрашивала тогда Девахути, как же мне, ведь ум он абсолютно непостоянный. Как можно справиться с умом? Ведь его, он же необузданный, он неуемный». И тогда Господь Капиладев открывает ему себе секрет. Сатам, Прасанга, Мамавирия, Самвита, Баванти, Хриткарна, Расайна, Катха, Таджосана, Ата, Паварта, Вартмани, Таджосана, Ат, Срадхара, Тибхакши, Анукрамишьятя. Господь Капиладев говорит, если ты хочешь справиться с этим непослушным, неуемным умом, тебе нужно всегда находиться в саду. Тебе нужно всегда быть поглощенным харикатхой, тем, чему учит тебя это саду. Это единственный и самый эффективный процесс ради того, чтобы справиться со своим умом и решить все свои проблемы. Нужно отдать свой ум на служение харикатхе. И далее, насколько мы просто слушаем, никакие действия не предпринимаем, просто сосредотачиваем свой ум на рассказах о Кришне и преданных. Но насколько могущественна эта вещь? Мама Вирья Самвита, Вирья, Баванти Хриткарна Расайна Катках. Это повествование, это харикатха, она будет являться расайной. Что такое расайна? Те, кто занимается аюрведой, они знают, что живительный напиток называется расайной. Он состоит из самых сильных 10 компонентов, особых корешков, которые способен даже человеку абсолютно на пороге смерти, если он принимает такую расайну, он полностью к нему возвращаются все жизненные силы. Мы фактически в точно таком же положении. Мертвецы и зомби, которые мы уйдем на поводу своего абсолютно необузданного ума. И нам тоже нужны такие силы, чтобы к нам вернули жизненная, духовная сила. Только при помощи нее можно справиться с этим умом. И эту жизненную силу, этой расайной, будет идет нам как раз из харикатхи. Из харикатхи таких настоящих саду. И эта расайна, обычно расайна очень горькая. Ну, потому что это только жалкое подобие расайны. Настоящая расайна – это именно харикатха, она необычайно сладостна и для ушей, и для сердца. Сначала нам нравится слышать об этом ушами, а потом это удовлетворяет наш
наше сердце. И что происходит тогда дальше? Тогда Таджосиван Ад Апаварт Мавартмали. И тогда описано, like, full in details to explain. Не в деталях. Ну ладно, потом Апавар Гавартмани, там аббревиатура на санскрите, говорится от того, что мы получаем освобождение от своих проблем, и мы становимся целеустремленным человеком, сильным человеком, мы в итоге освобождаемся от смерти вообще, становимся бессмертным человеком. Мало того, что становимся бессмертной личностью, что означает бессмертная личность? Бессмертная личность обозначает, что когда ты после вот такого эмбриона делаешь следующий шаг, ты остаешься той же самой личностью, кем ты был в прошлой жизни. Вот это называется начало этого бессмертия. У обычных людей они ничего не помнят о прошлой жизни. Кто из нас помнит о прошлой жизни, чем мы там занимались? Тоже все баджаны, наверное, совершали. Так вот, когда мы будем служить эту харикатху, и когда у нас будет эта духовная сила, бессмертие начинается с того, что в этот момент ты видишь свои прошлые жизни. Когда ты их рождаешься, ты видишь свое направление, ты понимаешь, что такое баджан. И тогда постепенно, помимо этого бессмертия, приходит сначала вера, шрадха, приходят эмоции любви Господу Бхава, и потом уже чистая, прекрасная любовь Кришна Према. Кришна Према meaning direct meet with Krishna, when meet with Krishna, then all kind of suffering became finishing. И Кришна прямо подразумевает, там уже начинаются взаимоотношения с Господом, непосредственное созерцание, непосредственное отношение с Ним. So our all scripture they are telling, this is the when some Vaishnavas coming this material world, why this is the so auspicious? So only associates of Vaishnavas, then you can attend to Krishna. Почему же говорится явление Вайшнава благоприятно для всего мира? Потому что это единственная польза, которую мы можем извлечь из этой жизни. Только благодаря общению с таким вайшнавом мы можем освободиться из этого мира. So today is a very, very auspicious day. Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj appeared to this material world. And who is the disciple of Srila Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj? He is the his Gurudeva's Gurudev. Yeah? Gurudeva's Gurudev. And who is the his Gurudev? His Gurudev Bhakti Siddhanta. Sarasati Goswami Prabhupada, Thakur Hidayi Param Gurudev. So you are coming the line, very good line. After Mahaprabhu, then Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Jeeva Goswami, Narottama Syamananda, Vishwanatha Baladevi, the Bhaktivinoda. So you are coming, which line? Coming very, such a very highest line. You know, coming this line of the Lord's line, you are coming. So you are a very, very fortunate person. Не просто день, а очень благоприятные титхи. Очень-очень благоприятное могущественное время, потому что оно отмечено, ознаменовано приходом такой личности, как Шишимад Бхактивиданта Бхактипрагьяна Кешо Госвами Махарадж, который является учителем нашего духовного учителя Шишимад Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж, и который является одним из выдающихся старших учеников другой божественной личности Шишимад Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура Прабхупады. Махарадж говорит, вы радуетесь, что вы пришли в такую хорошую линию, где находятся такие хорошие вайшнавы. Нам просто очень и очень повезло, это что-то особенное. Шри Чайтанья Махапрабху Госвами. В линии Шри Чайтанья Махапрабху мы пришли, в линию Шри Рупы Госвами. Да. So he's telling, our Vishwanath Thakur telling, if only this kind of proud came your heart, oh, you know, who am I? Oh, my Gurudev, Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, my Guru, this Param Gurudev, Pragyan Prabhupada, Mahaprabhu, only this kind of become proud, then you can free of this material existing. Like this material world, if somebody, Prime Minister, you are some dynasty, you know, my father's father, before what? He's the Prime Minister of this whole Russia, you know. Then if somebody go any big office, some work, if you're telling, I am coming this line, then easily your all work is the make easily. Like this, you are only so proud is coming, oh, I am not an ordinary person. But this dynasty I have come.
Кришна Чакратарти free of this material existence. Другая божественная личность Шрила Вишвана Чакраварти Такур говорит, как легко можно освободиться из этого нескончаемого океана страданий материальной жизни. Он говорит, если вдруг, если будет такая гордость просто от того, что я попал в такую линию, если появится такая гордость, если слушая славу этих учителей, у нас вдруг в сердце появится гордость о том, что я оказался в такой линии, вот даже вот этой гордости будет достаточно для того, чтобы мы избавились от бесконечного круговорота рождения и смерти. Как это понять? Вайшнавы объясняют. Если ты вдруг, ребенок приходит и говорит, мой дед, премьер-министр страны, Медведев, например, какое будет отношение к этому ребенку? Ему будут делать, разрешать все. Ему никто ничего плохого не скажет даже. Он будет на особом положении. Вот такая гордость у нас должна быть, когда мы осознаем себя, что мы находимся под защитой, у нас такой превосходный отец и такие превосходные деды. Гораздо круче, чем премьер-министр. So, thanks to Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, you today got to try listening some pastime of him, some pastime. Сегодня мы будем слушать также и повествование о нашем Парамгуру Девишиле Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа. And tomorrow you try listening, you know, today you are trying listening to our Bhaktivedanta Narayana Goswami pastime, but today is the, you can listen little bit from your Parambhuru Dev pastime, tomorrow you can listen our Bhaktivedanta Narayana Goswami pastime. Сегодня мы посвятим как раз прославлению нашего Парамгуру Дева, а завтра мы уже будем прославлять нашего Гурудева, Шишиман Бхактивиданта Нарайана Госвами Махараджа. And tomorrow also, you try celebrate to Krishna's birthday also. И last. Завтра мы будем прославлять нашего духовного учителя и праздновать день явления Кришны. And tomorrow, you are put very nice sari. Завтра без красивого сари, без красивого дхоти. Yeah, and like this when Krishna, he took bath, you know, this all Braj Gopi, they are very nice, they are decorated, you know. Whole body they are decorated very nice, like this Gopi, like this Gopi. Вот, чтобы все завтра, как вот эта красивая Гопи. Зачем нам вроде такие внешние атрибуты? Вайшнавы стараются нам привить настроение Враджа, настроение радости, привязанности, семейной привязанности к Кришне. Очень важна одежда при этом. And tomorrow also this Gopi Didi, you know, Didi one Gopi Didi here. Uh-huh. Tomorrow sitting dancing. И завтра главное Гопи Диди будет еще и танцевать, как во Вриндаване танцуют. Там каждый шаг это танец. Yeah. So. Мы все будем учиться танцевать. Hare. What? Hare Krishna. Bala. But telling your Param Gurudev, he took bath, you know. He took Bangal to Purva Bengal. Purva Bengal is that place where Sri Chaitanya Mahaprabhu went, you know, where mostly Prabhupada disciple, Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami disciple, mostly they took birth. My Gurudev also took birth there. Mostly our Guru Varga took birth there. And that place is very, they are telling this is second Vrindavan. You know, this is Dusra Vrindavan. Purva Bengal. This is the Purva Bengal. And this, there is the mostly our Guru were there took birth, and he that took birth is the Purva Bengal, the holy places, Mahaprabhu went there, and he is a very, took birth very landed person, you know, he is a very rich person. And he took birth very rich person, and he is a very intelligent person. Such a very intelligent person, big, with the liar, there came to, you know, take some problem, they are trying to come some advice from to here, the very intelligent person. Наш Парам Гурудев, учитель нашего учителя, Шри Шримад Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа, явил лилы своего рождения в месте, называемом Пурва Бенгал.
Это место знаменовано тем, что там был Шри Чайтанья Махапрабху. Его священные стопы касались этого места. И там вообще родилось очень много учеников Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Прабхупады. Махарадж говорит, и мой учитель тоже там родился, в этом месте. Его вообще сравнивают по своей силе с Вриндаваном. Необычайно чистое место. И Парам Гурудев с самого рождения обладал просто удивительными качествами. Во-первых, мало того, что он родился в богатой семье, в семье землевладельцев, у него был необычайно сильный, острый интеллект. Он просто буквально славился своим интеллектом. Множество людей приходило к нему, чтобы получить те или иные советы в своих проблемах. И мы знаем, что он выигрывал все судебные процессы. А что там за дым идет? Okay. Here we go. So he's the, you know, when he took birth, you know, his name keep the Jonah. This name is the Jonah. When he took birth together, why keep this name Jonah? Jonah meaning one kind of insect, you know. Night time here I get in India. Yeah, no. This is the when night time going so much light there. Mm-hmm. So why when he took birth? This time this body coming some night effulgence, so he named him to say Jonah. And when he slowly grow, you know, slowly grow, he also, this when he go to school, this mother, that time he gave some money to him. You know, like this mother, you can buy something, eating something, you know, but this money, they make one a group, party. This money he did not use that way, this money he keep. And why they keep there make one party? If some poor person he have any problem, then what happening? You can help to him. Now when he is very childhood, that time this father become died. This mother he looking this life. So mother is very strict mother. She have order when become evening time. I can want sir anyhow you can go your house. Now out of this house. Now always inside of a house. But what happening one day, one old lady became very cholera, meaning diarrhea. Now they are whose money, you know, they are gave to this, spending this money they are keeping, and that money they are using very poor person. If some problem, they are using that money. What happening one day, one old lady, she have no any, you know, or she have no any husband, no any children, now she have nothing, she have now diarrhea. Now they are, what happening is the, admit to hospital, which money there gave, this money he spent that way. And this mother, when she saw, oh, evening time, she now still not came, why not came? She take one stick and sit down the door. When he coming, I can beat him, why is he then out of house in evening time? But when he came, now this mother became so angry to him, why you are doing late? You know, so just at then, he's the telling, oh mother, you are make one a group, you know, which money you gave to me, this money, I keep this money. So today the some old ladies he have some diarrhea, this money you are used, they are admit to the hospital. When she is telling, she before so much angry. But when she sees the saw, oh, my son is a very good boy, you know, which money I gave, he not spend this money, keep, and used to some poor person. Then this eyes coming tear, this stick become fall down. Telling, oh, my life never any chastise to him. He saw this when in the childhood time, his heart is so much mercy. You know, how help it is somebody person, how can help this person. So when he came to some temple, this same quality also, he used this preaching this whole world. Why, if some good, you know, you have some good, some quality, this good quality can use also this spiritual life also. Угу. Вас же Сергей зовут, да? А можно там наверху как-нибудь окно приоткрыть? Потому что углекислый газ, он будет усыпительно влиять на людей. Я его видела. Угарный газ, это что по-вашему? Итак. Парам Гурудев, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, когда родился в семье очень богатых землевладельцев,
С детства имел имя Джонни. Что обозначает Джонни? У нас... Джона, Джона. Джона. У нас перевода книги нет. Смотрите, что обозначает это имя. Это имя обозначает светлячок. Его назвали светлячком. Почему его назвали светлячком? А, гратуна Баскрит, я не знаю, есть такие насекомые или нет. В Бенгале, когда идешь ночью, видишь светлячков летающих, такие звездочки летающие. Видели же, да? А, вот Корпорал Гурудева нашего тоже назвали таким светлячком. Почему? Потому что когда он родился, он буквально просто светился. Это был как светящийся ребенок, как светлячок. Он был и необычайно красивого, светлого тела, и еще сияющий. От него, казалось, исходило это сияние. А далее, когда рос мальчик, то он показывал всем примеры своей доброты, своей мудрости. Он был лидером в обществе и часто организовывал мальчишек, своих одноклассников, на какие-нибудь добрые дела в школе. Например, всем им родители давали денежки на личные расходы, и все они накапливали, они все сделали соглашение, что они не будут тратить эти денежки, а будут накапливать свой фонд. Этот фонд они будут тратить на малоимущих людей. И у Парам Гурудева также была очень-очень строгая мать, очень разумная, строгая женщина. Она всегда в строгости воспитывала нашего учителя. Например, он должен был всегда являться домой затемно и уже в темное время никуда не выходить на улицу. А тут так получилось, что уже наступала ночь, а сына нет. Он так и не вернулся со школы. И чтобы больше такого не происходило, она уже взяла палку в руки и сидела у дверей. Но сегодня моему дорогому возлюбленному сыну достанется на его же благо. И когда поздно появился Парам Гурудев, Джона, тогда она стала сначала у него спрашивать, где ты был в такое время? И маленький Джона стал объяснять о том, что они с мальчиками помогали одной старой женщине, у которой страдал от непрекращаемой диареи, холера называется. Она уже просто истощилась, она была абсолютно одинокая. У нее не было ни детей, ни мужа, ни родственников. Она была настолько обессилена, что не могла даже себе помочь. И вот они с мальчишками деньги своего фонда потратили на лекарства, отвезли ее в больницу, помогли этой женщине. И только когда все закончилось, тогда он мог вернуться домой. И тогда мать, услышав об этом, у нее палка выпала из рук, она была очень довольна своим сыном. So when he came to this temple, you know, this time he's the Prabhupada, you know, Prabhupada, he gave in charge, looking the everything. One upon a time, what happened, one brahmachari, he took some nonsense thing. Then Prabhupada gave to order this, when he came to the temple, he named him the Vinod Bihari Brahmachari. So Prabhupada, he gave to order, oh, Vinod Bihari, this brahmachari, this all bedding, he can bedding, and gave to him and keep to him this temple. But what happening? Every day after arati, evening arati, all brahmachari go to offering obeisance to Prabhupada. When he go to offering obeisance to Prabhupada, then Prabhupada asking, are you follow my order? You kicked this brahmachari to out of this temple, he doing some nonsense thing. Then he telling, no. Well, why not follow my order? Well, oh Prabhupada, you know, when somebody came to some Vaishnavas, why? Tell Brahmanda Brahmita Kon Bhagavan Jeev Guru Krishna Prasad Kaiva Pilatavi, you know, some very, very fortunate person there came to some Sadguru. And when we're surrounded, this is the inverse, 84 lakhs, June, you know, birth and death. You know, birth and death, you are looking this how many suffering. Then one Jeeva anyhow came to some Vaishnavas and there came to you. And yes, you have some doing nonsense thing. If you kicked the out of this temple, what are you doing? Everywhere is the Maya, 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 Maya. Again he is suffering. But if you do some nonsense thing, Gurudev, again you can forgive to him and give to place to your lotus feet. So what happened? This Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he did not went to
Итак, как насколько добрый был Парам Гурудев. Однажды была такая история, что один из брамачари, из учеников Бхактисиддханты Прабхупады, сделал очередную глупость, из-за которой даже Прабхупада, у кого сердце очень доброе, решил просто его выгнать. И он обратился к своему брамачари, главному Парам Гурудеву, тогда его звали Винода, и велел Виноде брамачари сложить вещи этого юноши и попросить его удалиться из храма. Этого терпеть было уже невозможно. Сердце у Прабхупады тоже очень мягкое, но сердце нашего Парам Гурудева еще больше, более мягкое. И каждое утро, когда все ученики подходили к своему учителю предлагать поклоны, несколько дней подряд Парам Гурудев спрашивал: «Ты выполнил мое указание?» Гуру велел ему выгнать этого человека. Парам Гурудев этого не делал. Он просто просил за этого человека постоянно. Он говорил, что «Прабхупад, простите его, пожалуйста». Но да, он совершил очередную глупость. Но если его выгнать, вы же сами нам рассказывали о том, что этот жизнь в материальном мире находятся одни страдания. Мы же все там страдаем, в этом круговороте рождения и смерти. Там одни страдания в самых различных изощренных формах, как их можно описать. Если туда выгнать человека, то он погрузится в эту майю. Давайте простим его в очередной раз и храните его у своих лотосных стоп, просил за него Парам Гурудев. Благодаря просьбе Парам Гурудева Прабхупада снова и снова прощал этих брамачари. Наш Парам Гурудев был управляющим матха, так он относился ко всем. Yeah, so one upon a time, you know, this is Mayapur, there are big properties there. There are so many cauliflower, there are bandhagobi, griska. Then what telling your language? Kartushka. And there are nice subjects there. You know, they are Mayapur. Maybe who went Mayapur, there are no big temple there. There are so many vegetables there going grow. And what happened some thief, and very, you know, he's stealing, and anyhow cast to him. Then all of brahmachari became angry. Oh, the Krishna's thing, they are stealing one. They're beating it to him. You know, then Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj stopped everybody. No beating. Well, why is he stealing? Well, why is somebody stealing? He have nothing, so he's stealing. He have no anything, so he's stealing. So did not beat to him and forgive to him. Then Bhagavan Kesava Goswami Maharaj doing, he also, they are taking so many sabji, nice sabji, and to get this cloth, tell you, okay, you can take this cloth, you can go. You know, he did not beat and stopped everybody and gave it, you can take, go. Then when he saw, oh, I am stealing, somebody want to beat me, but he is the stop to everybody, and even he gave so much subject to me, then he starting to weeping, you know, he fell down his lotus feet, oh forgive me, I am very such and very nonsense thing. One day he became also good devotee, one day he made devotee. Идеальные качества Вайшнава. В другой ситуации, там в Майяпуре, где находится мат, Чайтанья мат, где Шрила Прабхупада основал свой первый Гаудия мат, там же начинали выращивать овощи для Матхаваси, для тех, кто жили в Матхе, они для служения Кришне, они там выращивали и гречку, и картошку, и цветную капусту, и обычную капусту, белокочанную. В общем, разные там выращивали овощи. И брамачари увидели вора, который прокрадывается на собственность матха. Как мы обычно относимся, собственность матха превыше всего. Они хотели по справедливости наказать этого человека.
Побить его. Что Сварупа полагается сделать? Его побить, чтобы больше он у Кришны ничего не воровал. И когда они уже намеревались это сделать, появился Парам Гурудев и остановил их. Он спас этого человека, он просто не дал его побить. Это идеалы, к которому нам нужно стремиться. Не превращаться в зверей и фанатиков. Что такое настоящее качество вайшнава? Он говорит, ну вы подумайте, почему он ворует. Ведь ему есть нечего. Поэтому он идет на то, что ворует. А если у него есть нечего, вайшнав уже не очень сострадательный. Он мало того, что отбил этого несчастного вора, он еще и надавал ему много овощей. И когда этот человек, пойманный вор, увидел, что мало того, что его не побили, так еще и дали ему так много продуктов, он просто расплакался, упал к стопам Парам Гурудева и стал раскаиваться о том, какой он грешный, несчастный человек, как он мог посягнуть. И благодаря этому тоже стал одним из вайшнавов. Джай. Hare Bol, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So scripture telling Vaishnavas, you know, sometimes Vajradapi Katharani, sometimes telling they are more than Kathor, no, more than strong, the Vajra, Vajra, thunderbolt. And sometimes is the Mriduni Kusuma nature. Sometimes more than a soft, more than a flower becomes soft. But time to time they are become like this. So you can look this thing, your Param Gurudev, you know. When your Param Gurudev he come to temple, before he also very learned, you know. He don't know how control to person, how leading to everybody, how looking this property, he know everything. In the time of Prabhupada, this Mayapur have so many property. So our India, when your property they are gave to somebody, you can do grow sabji, what is vegetable. This is the half is the your and half is the my, who is the landlord person. Like this, your half, why he is gave to somebody poor person, but what happened? Some Muslim person he gave to them, but their by force they did not give to Krishna seva. Necessary half you can give to this temple, but they are not everything they are try stealing, you know. They are not the sadhu what are doing. But they are not giving money to this temple, not giving sabji, not giving rice, never give everything they are stealing. This is the property of Prabhupada, you know, Mayapur. Then Prabhupada, what are you doing here? But when your Param Gurudev comes, he is the very, very, very strong person. He knows how to control. One time he is the calling some who is the did not pay this money and calling to them. And one time he gives very big chastise to them. You know, being punished to give them. Well, this is the Krishna's property. Scripture is telling, Upanishad is telling, Isavasam idam sarvam jatkincha jagata jagata. Everything, you know, everything belongs to Lord. So necessary affording him and accept. And this is the temple, Lord's property. But you are stealing, did not give temple. You gave a being punished there again. You gave, then everyone became afraid. Oh, one is the Vinod Babu came with very strong person. When listening another some Muslim, they become so afraid, you know. So afraid that easily they gave it to everyone, Prabhupada. Everybody gave to Prabhupada. You know, this part this tax, like this tax money gave. This way, sometime you can saw he the more than very strong, more than thunderbolt. Итак, очень сложно понять Вайшнава. У вайшнава, с одной стороны, сердце мягче, чем масло, мягче, чем лепестки и цветов. А с другой стороны, вайшнавы могут показывать, как сердце их тверже, грома и молния. В разной ситуации они поступают по-разному. Но каждая ситуация несет человеку и обществу большое благо. В другой ситуации, казалось бы, подобная ситуация, но Парам Гурудев выбрал как раз другой способ. Когда был открыт Майяпур, эта земля принадлежала Прабхупаде, построили этот мат, там было очень много земли, и Прабхупада выделил земли бедным
людям, мусульманам, которые, он просто из сострадания и под договорные отношения, что половина, они для себя могут выращивать для своей земли, но того, что половину выращивают, чтобы они отдавали матку. Потому что Прабхупада хотел, чтобы брахмачари в основном занимались именно образованием, а не огородничеством. И, но так получилось, что тем людям, которым помогли, совершенно стали платить другой монетой Прабхупады. Они стали наглеть. Они стали земли себе прибирать, и они стали использовать своих только собственных интересов, и они перестали вообще предоставлять по соглашению те самые овощи, которые расходовали. И вот в этой ситуации, когда была такая наглость, такая дерзость, Парам Гурудев поступляет совсем по-другому. С наглым человеком, Вайшнав всегда выбирает, как поступать так, чтобы это было большим благом. Для каждого индивидуально поступаются. Тогда одного из главных таких наглецов Парам Гурудев вместе со всеми брахмачарями отлупил, наоборот, очень хорошо. И после этого все остальные естественным образом тоже стали достопочтимыми, уважаемыми гражданинами, которые следовали уже соглашению, установленным Винодом Брахмачари. Его имя Винода Брахмачари просто слыло как эталон силы и уважения в Майяпуре. Yes, and he's the activity like this when go sit on horse, you know, put very nice cloth, and like this one big landlord, you know, like this, how his activity like a very rich person. Well, why? Only for Prabhupada's seva he doing like this. And that time where Mahaprabhu took birth, you know, our India, you know, they are complete Muslim, they are control that place. They make Kabbarstan where somebody died. And now when Prabhupada came, Prabhupada was telling, oh Vinod, this is the Mahaprabhu birthplace, you know, there by force they are make this own place, you know. So how we can do free up this Muslim? Then Gurudev telling, oh don't worry, you can give to mercy to me, I can do everything. You know, he's very intelligent. He take what during the night time, he calling, you know, everyone is sleeping, he calling to 50-60% calling, and he go there, and this all Kabbarstan, you know, what to take and put in the Ganges, and bring big tree and put there, and make some boundary making. And when money time coming, this all Muslim did what? This is our Kabbarstan, this complete one garden, new garden there, you know, there go to police, and the report, you know, this Vinod Brahmachari, you know, our place is by force he, to control. Then police coming, well, you have your evidence, you are there Kabbarstan here. Well, yes, evidence, well, why? When they are trying to dig, but nothing. Why he dig everything, throw in Ganges. I'm telling one day how possible that we be planted. One day, and then make a boundary. Then, you know, this is the mercy of Prabhupada, complete this Mahaprabhu. His birthplace when you go big temple, they are nice. He is the Bhakti Pragyan Kesava Swami Maharaj. You know, this is the mercy of him. Now you can go to Mahaprabhu place, take darshan. This is the his mercy. Другой великий подвиг, который совершил наш Парам Гурудев, сейчас описан, как он спас Майяпур. Прежде всего, Парам Гурудев не был фанатиком и следовал каким-то шаблонам. Как он выглядел в то время. Там были простые брахмачари, которые жили в Матхе, но Парам Гурудев выглядел как аристократ. Он всегда горцевал на самом лучшем жеребце, в самой лучшей английской одежде, самыми лучшими башмаками, шнурками и всем остальным. Почему? Потому что Вайшнава прекрасно знают, как поступать наилучшим образом в любой ситуации, а не вне шаблонов. И это было нужно для того, чтобы поменять политическую ту же самую ситуацию в Майяпуре, ради того, чтобы мы имели сейчас Майяпур такой, какой он есть. Какой в то время был Майяпур? В то время Майяпур был Мияпур,
Мияпур – это мусульманское имя. Там, где сейчас находится прекрасный храм и прекрасные сады, там раньше было мусульманское кладбище. Очень больших размеров, мусульманское грязное, очень грязное место. А это место или явление Шри Чайтанья Махапрабху. Даже Прабхупада его не просил. Парам Гурудев просто видел, как Прабхупада недоволен таким положением. Тогда что стал делать Парам Гурудев? Сначала его никто не понимал. Его вошла вообще сложно вначале понять, почему они делают то, что они делают. Он стал выращивать травку, саженцы, цветочки и деревья. И делать это большими-большими кусками земли, прямо выращивать. Всех занял служение этого. Вот духовная эта жизнь, вот баджан-то. И никто не доумевал, и он никому не объяснял. Он прекрасно знает, как нужно в тайне хранить очень важные вещи. А потом, просто-напросто, однажды, когда все это подросло до хороших размеров, для этого требовалось большое время, год, он попросил Пуджари пораньше закончить вечернюю арати. И когда Пуджари закончил пораньше вечернюю арати, он взял с собой 50 брамачари, и вот тогда он им раскрыл секрет. Он говорит, мы сейчас перекопаем все кладбище за ночь, выбросим все трупы на Гангу и превратим это место в сад. Усадят деревья, которые уже подросли, и между ними делают все травой. И все это сделано за одну ночь 50 человеками. Очень большая территория. Недалеко неприятная вещь. Вытаскивать все это из земли и бросать туда. На утро, когда пришли мусульмане, когда они увидели сад вместо их погребального места, они отправились в полицию за правосудием. Кто была тогда полиция? Английская полиция тогда была, которая все равно, что они там между собой воюют, эти хинду и эти мусульмане. Все должно быть по справедливости, по доказательствам. Мусульмане привели с собой полицию. Парам Гурудев сказал, придет полиция, никто ничего не должен говорить, все должны быть только ко мне. Потому что он умел ладить дела с такими людьми. И когда пришел полицейский, говорит, вас обвиняют, что вы надругались над телами людей, вы просто уничтожили кладбище людей. Парам Гурудев сказал, какое кладбище? Секунду. Вы что, им верите? Пойдемте посмотрим. Он привел его в этот сад. И когда они стали смотреть вглубь, где доказательства того, почему вы им верите, этим мусульманам? Они постоянно что-то там клевещат. Они стали подкапывать, смотреть, да нет, корни. Трава не просто не вырывается из земли. Саженцы тоже не вырываются из земли. Никакое кладбище. И говорят, они утверждают, что вот это за ночь поменялось. Территория, соответственно, была очень и очень большая. Конечно же, этот полицейский не поверил, и мусульманам ничего не осталось делать. Так Мияпур превратился в Майяпур. Это был один из великих подвигов нашего Парам Гурудева. Yeah, and he also, this is the Bhaktivinoda Thakur, you know, Bhaktivinoda Thakur, this is the Bhajan Kutir, you know, that is Bhajan. This is Swanada Sukhata Kunja, who is the word Parikma, they are known. So before he have some Sahajiya, yeah, this place, Bilakshasam Sahajiya, and he is the brother of Prabhupada, you know, another Prabhupada brother, but he is the Babaji, the Sahajiya. This place, they are control that place. But once Prabhupada tell Bhakti Prajnan Kesava Goswami, oh, this is the Bhaktivinoda Thakur Bhajan Kutir, but this Bilakshana Sahajiya, you know. Bhaktivinoda Thakur never like, possibly can again bring to us, why not? One day, he calling some Gwala. Gwala means the coward person, they are very strong person. And calling to them and saying to they are, you know, this is the Lalita Prasad, maybe his name. Telling one go and told to the Lalita Prasad, now Prabhupada coming with his associates, if you want to save your life, you can run what to that place, you know, run what left their place. Without Prabhupada coming with his associates, beating to you and, you know, it gave so much battling. Afraid, were threatening, but they are also left that place, and also now he did this Gaudiya Math, Prabhupada.
У нас есть другое место, очень важная достопримечательность, которая находится в Годрамадвипе, в Баджинкутир Шилу Бхактивинода Такура, называемая Сванада Сухада Кунджа. Те, кто были на парикраме, на две парикрамы заходили в это место. Мы там про Сурабхи поем там и так далее. Вот однажды, в то время, у Шилу Бхактивинода Такура у него было вообще 6 детей. И не все дети были чистыми вайшнавами. Ей был один сын, который был под видом вайшнавизма, занимался самыми разными грехами. Был сахаджия. И он как раз завладел силой, это был брат Прабхупада, завладел силой этим местом. И тогда Прабхупада лишь обмолвился Винода Брамачари о том, что нехорошо так. Надо, чтобы здесь было праведное поклонение Кришне, чтобы никто не критиковал, не осквернял имя Чайтанья Махапрабху своими действиями в этом месте, чтобы неплохо думали про Свананду, надо спасти репутацию Свананды Сахада Кунж. И только он обмолвился об этом, Парам Гурудев опять же выбирает Брамачари, а тогда он обращается к пастухам, к местным. Местные пастухи, народ сильный, бьются палками. Есть у них такое искусство борьбы на палках там в Бенгалии. И некоторые из них отправились к этому. Лалита говорит, Прасад его звали. Отправились к нему и стали говорить, сюда идет Винода с группой людей, тебя они сейчас побьют до смерти. Все уже знали, кто такой Винод Брамачари, что он может сделать. И след простыл этого Бабаджи в этом месте. После этого там был установлен Гауди Амат, и началось поклонение Кришне. And your Param Gurudev have some speciality, you know. He speciality is that he all sannyasi's name, he gave Bhakti Vedanta, Swami Maharaj, Bhakti Vedanta, they are all Bhakti Vedanta, he gave Parjatana Maharaj, Bhakti Vedanta Tirtha Maharaj, Bhakti Vedanta Madha Maharaj, Ban Maharaj, Bhakti Vedanta, he gave the Vedanta, you know. He gave every Vedanta, you know. So our India mostly person they are know, oh, Vedanta scripture is the Mayavati scripture. Your Param Gurudev will know this is the Vedanta. Vedanta meaning the essence of a Veda. Tell you what is the essence of a Veda? Veda essence is the Srimad Bhagavat, this is the Nigama Kalpataru, Galitam Phalam, this is the Bhagavatam. What is the essence of Bhagavat? This is the Braja Bhakti. And what is the essence of this Braja Bhakti? The mood of these gopis. That meaning is that when somebody accepts this sannyasi mantra, this mantra is the gopi mantra. Gopi mantra. So your Param Gurudev, so all sannyasis get bhakti vedanta, you know. That meaning, the sannyasi meaning, they are want to go mood of this braj gopis. Mahaprabhu Brahmas one time he came and gave this very very real prem he gave to everyone. Наш Парам Гурудев Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж всем своим ученикам, такого прежде не было, стал давать именно один титул. До этого каждому ученику давалось свой титул. Но именно с Парам Гурудева начинается именно один титул – Бхакти Веданта, то, что мы видим сейчас в своей линии. Что же, почему так стал делать Парам Гурудев и что это обозначает? В Индии до сих пор считают, что когда говорят о Веданте, то подразумевается серьезное знание о Майаваде, о безличном аспекте Господа, о безличном аспекте Абсолютной Истины. Когда говорят о Майаваде, подразумевается Шанкарачарья, подразумевается Майавада. Сейчас и в России это много, адвайтисты и все остальное. Позвольте, говорит Парам Гурудев. Парам Гурудев был превосходный знаток Веданты. И он объяснял недалеким людям, чтобы не говорить детали, он говорит, сутью ведического знания является Шримад Бхагаватам. Чему учит Шримад Бхагаватам? Шримад Бхагаватам учит Бхакти. Шримад Бхагаватам учит Враджа Бхакти. Шримад Бхагаватам учит Гопи Бхави. Это суть всего ведического знания. Веданта – это тоже заключение того же самого ведического знания. Там должно быть прямо что-то противоположное. Там должно быть то же самое. Оно тоже должно говорить о Враджа Бхакти и о Гопи Бхаве. И он показывал это. И для того, чтобы
объявить об этом всему миру, чтобы раскрыть истинную сущность Веданта Сутры. Поэтому всем своим ученикам, которые сейчас занимаются мировой проповедью, что все имеют титул Бхакти Веданта, для того, чтобы знали, что Веданта — это Бхакти. Если у кого-то есть вопросы, можно будет обращаться к Бхакти Веданте. У него получили по этот титул и Бхакти Веданта Свами Махарадж, и наш Гуру Деша Бхактивиданта Вамана Госвами Махарадж, и Бхактивиданта Парираджик Махарадж. И сейчас и Гуру Дев именно поэтому исследовал этой линии, потому что это необыкновенно благоприятно для всего мира. Он тоже своим ученикам всем дает титул Бхакти Веданта, как Шипат Бхакти Веданта Шридхар Махарадж. Какой проблемы с Ведантой, обращайтесь. So this is the some speciality. He is looking everywhere, Krishna is the black, black. But you are this Gaudiya Bhakti, this is the Gaudiya Vedanta Samiti. He saw Krishna, he is white, you know. And white, he establishes white. So when he put this, the keep this deity, the white, some another Gaudiya mat telling, oh, Bhakti Pragyarga, so you know, this black Krishna is so costly. And white Krishna is the very cheap. Well, oh, so he is the every this Gaudiya Vedanta Samiti put this deity, so very cheap deity is the Krishna, you know, white Krishna he put the everywhere, you know, established. Then he gave to answer all Gaudiya Vaishnava, no, you are the Phalwar of Chaitanya Mahaprabhu, you are Rupa Anuga Gaudiya Vaishnava, you are Phalwar Rupa Goswami. What is the Rupa Anuga? Well, Rupa Anuga is the, that you are, there are three kinds of this gopis three kinds. One Sapakya, Vipakya and Tatastha. Tatastha is the Lalita Visakha like this. And so Vipakya meaning this is the Chandravali, another Sakhi. Sapakya only who is the side of Srimati Radharani. And who is the side of Srimati Radharani, they are meaning they are prominent is the Radharani, prominent is the Srimati Radharani. So they are never want Radharani thinking to Krishna. They are always thinking, Krishna always thinking to Srimati Radharani. Yeah, this is the Rupa Anuga. So, like this Imilitala, there is the Krishna thinking Srimati Radharani, Radharani, Radharani. So this color became white color. So Kali Yuga, Krishna take the color of all incarnation, the black. Only Chaitanya Mahaprabhu, the Gaura Hari, only she the golden complexion of eye. He take the mood of Radharani and this is the color of Radharani. So he is the came this material world. That many is the Radharani Bhakti, is the topmost Bhakti of Radharani Bhakti. This white Krishna meaning, Krishna thinking to Sri Radharani became the golden. So there are three deity, Radha, Krishna, Mahaprabhu, this is only one color. One color meaning, what is this meaning? This is the Urnata Ujjwala Rasa. This is they are completed this mood of the three deities. This is the Radharani Bhakti is the prominent. The three deities that tell this thing. Очень сложно понять настоящего вайшнава. Когда Парам Гуру Дев отделился, he tried to understand this thing, why this deity is the all white. Tell everyone try understand this thing. Пожалуйста, внимательно послушайте и проникнитесь смыслом, почему наших божеств Кришна светлого цвета. After I can ask him. Я у вас это переспрошу потом. Итак, когда Парам Гурудев отделился от Мадха, были это определенная ситуация, отчитание Мадха, тогда он устанавливает на Коладвипе свой мат. В то время средств тоже практически не хватало. Проповедь только-только начиналась. На хлеб с маслом не всегда было, если уж так говорить. Тогда он устанавливает божества, но если Бхактистан Сарасвати Прабхупада устанавливал божества, там было Чайтанья Махапрабху, Кришна и Рады, и Кришна при этом был черный, то Парам Гуру Дев, как бы не следуя ему, начинает устанавливать Кришну белого. И его духовные братья, не понимая, уже стали смеяться по этому поводу. Там у Гаудия Веданта Самити денежек-то вообще очень-очень мало. А почему? Потому что белый мрамор, он дешевле, чем черный. Черный мрамор очень-очень дорогой. И поскольку белый мрамор дешевле, видать, поставили поэтому Кришну белого цвета. И когда Парам Гурудев услышал об этих шутках в свой адрес, тогда он и объяснил эту глубочайшую концепцию нашу, всей нашей линии, концепцию Рупануга Гаудия Вайшнава. Он объясняет, что такое Рупануга.
Чем это отличается от других Гаудио Вайшнау, последователей Шарупы Госвами? Он объяснил, что в нашей линии особое настроение Свапакши Гопи. Есть гопи разных типов. Есть Випакши, есть гопи Чандравали, другие соперницы Радарани. Есть гопи, которые на стороне Радарани, и есть гопи, которые нейтральны, Лалита Вишакха, например. И мы находимся в линии Рупа Нуга Вайшнавов, Рупы Манджары, которые всегда и полностью только лишь на стороне Радыки. Они всегда на ее стороне. А что хотят такие гопи? Они никогда не хотят, чтобы Радарани плакала по Кришне. Они всегда мечтают о том, чтобы Кришна плакала Радарани. Они никогда не хотят слышать, чтобы Кришна искал Радарани. Они всегда мечтают, чтобы никогда не хотят, чтобы Радарани искала Кришну. Они всегда хотят, чтобы Кришна искал Радарани. И вот именно это и заключено в наших божествах, где Кришна белого цвета. Каким образом? Мы все были во Вриндаване, и там стоит храм Умлитала. Но мы видели, что там появилось желание, нам рассказывают, как Кришна захотел прийти как Чайтанья Махапрабху. Однажды, когда он просто изнывал в разлуке по Радарани, он настолько был поглощен мыслями о ней, мыслями о ней, как она страдает в разлуке по нему. Он как на все 100%, всем своим сознанием, всем своим существом. И тогда он обратился в золотой цвет. Когда он обратился в мысли о Радарани, о том, как она страдает по Кришне, он почувствовал такое блаженство, которое никогда прежде в своей роли Кришны не чувствовал в этой разлуке Радарани. Он захотел прийти как Кришна. И поэтому наш Парам Гурудев устанавливает Кришну белого цвета. Это именно тот Кришна, который у нас на алтаре, который никогда ни о ком больше не думает. Он всегда поглощен полностью всеми мыслями о Радарани, поэтому он и белого цвета. Okay, certainly he have so many speciality of this is the, keep this Gaudiya Vedanta Samiti, trust name also Gaudiya Vedanta Samiti. So he have so many pastime, some speciality. So tomorrow morning you can listen some more his some pastime. Парам Гурудеве очень много историй. Завтра утром мы продолжим рассказывать эти удивительные, самые полезные истории. Хорошо. So tomorrow celebrate Krishna's birthday evening time. Вечером будем праздновать день явления Кришны. Yeah, and day after tomorrow celebrate Гирираджа Гурудева. А послезавтра будем праздновать Гирираджа Пуджу. Okay, so okay, and every day yesterday I told everybody put tilak. И я говорю, чтобы все вы каждый день были с тилаком. Yeah, so without tilak never staying anybody. Без тилака жить нельзя. Yeah, so without tilak, then Mahaprabhu keep to this own associates. А иначе Махапрабху просто выгонит нас, даже когда увидит среди своих спутников. Хорошо, so in morning time after Savat. Not one tilak, you try put this 12 tilak. This is. Поэтому завтра утром с утра, пожалуйста, все нанесите 12 тилаков на тело. And after establish tilak, also establish lalat kesavai namo udare narayan. Обязательно, чтобы это было с мантрами. Кешава это маха и другие. And also Ганге ча Ямуне чайва Годавари Сарасвати Нармаде Синдху Кавери Джала Асмин. И чтобы все потом эту мантру прочитали. And namo apavitra pavitrava sarva savaya avendra suchi. So necessary, you know, many times must you are coming to the spiritual life, Vaishnava life. So necessary, this is the very basic thing, you know, basic thing. So if you many time, one time you do this thing, whole day your mind will become pure. Yeah. Uh-huh. Вы пришли в линию Вайшнау, Гаудия Вайшнау. Эти вещи, такие как тилака, и эти две мантры являются жизненно важными, основополагающими принципами такой духовной жизни. And our Indian culture, when somebody go in some auspicious business, something very auspicious thing, first put this tilak, they are sending, like this some bijay. У нас в Индии перед самым главным делом всегда ставят тилаку, на счастье, на удачу, и дело всегда удачным заканчивается. And when, you know, when some Brahman coming for worship, the first they are put tilak, then he
И когда браман приходил в дом, например, он первым делом ставил тилаку, потом поклонялся божествам. Харша, анде, тилак, анде, chanting some peace round. Chanting some peace round. И каждый день мы читаем зафиксированное количество кругов. Even if possible, chanting 16 round, if not 16 round, 8 round if you are chanting. Necessary every day we are chanting this 18 round. Then some more. But can chanting some fixed round. Not today when some mind they're chanting, not chanting. No, this is enough. Важно каждый день читать 16 кругов. Ну ладно, говорит, если 16 не получается, меньше 8 нельзя читать. А не так, что вот иногда я прочту эти круги, а иногда нет. And every day you are trying to do this Mangala Arati, you know. What is this Mangala Arati? Mangala Arati means the auspicious Mangal. So you are singing Mangala Sri Guru Gaura Mangala Murati Mangala Sri Radha Krishner Jogala Piriti Mangala Nisanta Lila Mangala Udaye Mangala Arati Jage Bhakata Hridaye. Firstly, Prabhupada is telling this Gaudiya Math, my devotee's house, not any Gaudiya Math, not any house. Prabhupada telling this Goloka Vrindavan and Nikunja temple I appeared. This material world, Прабхупада говорил, что я не просто какой-то гаудиамат устанавливаю, не просто каждый грехаста преданный в своем доме мат устанавливает. Это филиал Галоки Вриндаваны открывается. So Прабхупада telling, you know, like what is the going Галоки Вриндаван? My devotee's house, my temple going same thing. Все, что там происходит на Галоке Вриндавана, все будет происходить здесь, в этой кунже. Yes, and Prabhupada telling this is the not Gaudiya Math householder, like the training center. Training, like this, if doing very nice training, then what happening? Nice, you can get very nice job. Yeah? This is the training center. So Prabhupada, everything, you know, teach it here. If you doing here every day, take savar, put tilak, Mangala Arati, chanting, apadi. What is this? You are training here. Then you can get this job. If you are not training here, how can you get a job? Then you are fail. Когда мы открываем у себя филиал Галоки Вриндаваны, каждый у себя дома, то мы начинаем с этого дня уже учиться, в это, как служить там, потом в будущем на Галоке Вриндаваны. То есть открывается такой образовательный центр дома. Если мы хорошо учимся, то мы потом сдадим экзамены, и тогда получим хорошую работу там уже, в главном управлении на Галоке Вриндаване. Хорошо? Хорошо. So, you know, they're telling, you are very, very fortunate. You are Mahaprabhu himself telling, Brahmanda Brahmita, Kona Bhagyavanji, very, very fortunate person there came, this Guru, like this line, the spiritual life. So you are accept of Gurudev. Give example, you are make some ticket go to Goloka Vrindavan. If this ticket put in pocket, then you cannot go to Goloka Vrindavan. Нам всем нужно понимать о том, что мы все пришли в удивительную линию Вайшнава. Когда мы выбираем одного из Вайшнава в качестве своего гуру, фактически нам выдают билет на Голоку Вриндавана. Но не нужно этот билет класть себе в карман, тогда не попасть на Галоку Вриндавана. Нужно, чтобы по этому билету еще и все остальные действия делать. И вот тогда можно 100% попасть туда. Хорошо. So, I know Russia, this is the Western country, very difficult to follow the spiritual life, I have no, without association. But this is the, you know, so time to Vaishnava is coming, they are inspired to us, you know. So Bhakti Sri Vishwanath Chakravarti Thakur Madhurya Kadamani, you know, telling this Madhurya Kadamani. When some jiva, he go to Goloka Vrindavan, then Krishna, you know, he one thing, he remind to him. Krishna is telling, oh, you don't think I am not looking anything, I am looking everything for standing your behind, what are you doing, not doing. I know, like this somebody follow the spiritual life, what doing?
very difficult in Russia. Russia very difficulty. You did not eat onion, even onion, garlic, meat. You know, go to outside. How difficult life maintaining. You are taking vegetarian, and how difficult is follow the spiritual life. Very difficult in Russia language. Very following this thing. Krishna is telling, you know, some devotee going through the very difficulty way go. So Krishna reminded that I can stand up behind you and looking. How one devotee for me, you know, for my happiness, he did not eating any onion, garlic, meat, tea, you know. How is the very difficult Krishna telling, I am everything look behind you. So one day you are coming to love Vrindavan. So Vishwanath Chakravarti tell Madhurji Kadam. Listening very big here. Очень внимательно послушайте о своем будущем. Вишванат Чакравати Тхакур в комментарии на Мадхуре Кадамбини говорит, что произойдет с нами, когда в конечном итоге мы попадем на Голоку Вриндавану. Кришна нас будет приветствовать словами. Он говорит, ты не думай, что ты остался незамеченным для меня. Ты не думай, что все твои усилия были для меня невидными. Я помню на все трудности, все усмешки, все усилия, все аскезы, которые ты ради меня проходил. Я, говорит, знаю, как у вас тут жить в России тяжело. Я, говорит, вижу это. Как сложно здесь жить вообще какой-то духовной жизнью. Как сложно здесь отделяться от других. Выходишь на улицу, и ты ешь только свою пищу, тогда как все остальные едят ту пищу. Говорит, Кришна говорит, он напомнит, а как ты ради меня отказался от лука, русского традиционного? Как ты ради меня отказался от чеснока, прежде любимого? Как ты ради меня отказался от всех мясных продуктов и неполезных продуктов? Кришна будет напомнит нам о каждой трудной ситуации, которую мы проходили, где-то что-то терпели и воздерживались. Он говорит, я всегда в тот момент был с тобой. Я всегда был с тобой, видел тебя и старался тебе помочь. И вот это нам покажет доказательство Кришна. Поэтому все наши усилия не напрасны. Хорошо. Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bol. Okay, you can do Aarti, okay? Aarti. Thank you.
Tomorrow we'll be all of them, I'm afraid. Just keep this open.
Давайте правую руку под великолепную ладу. А, да. Те гости, приглашенные на программу, если вам понравилась сегодня лекция, вы хотите этот радостный заряд нести и чувствовать больше, хотите почувствовать это по-настоящему, можете подойти сейчас к Махараджу, и он вам подарит чоти и покажет, как правильно читать мантру, чтобы у вас всегда был экстаз от нее. Преданный, кто может сегодня после просада остаться полы протереть? Если будет 3-4 человека, это будет в течение минуты. Просто вот здесь в центр протереть тряпочкой. Кто может? Там тоже я ключ. Могу. Там тоже ключ. А еще есть? Я могу. Вот еще один настоящий человек. Настоящий вайшнав. Уже два настоящих вайшнава. Селок. Селока. Сегодня Парам Гурудев пролил свою особую милость на всех селокам. Сейчас. Компьютер есть? Да, выходите сейчас. Не уходите. Те, кто хотят получить чётки и научиться повторять мантру правильно, не уходите. Махарадж сейчас вам раздаст чётки.